Мир изменился. На смену индустриальной эпохи пришла эпоха информации и человеческого взаимодействия. Мы живем в эпоху глобальных изменений, о которых писатели и ученые прошлых столетий могли только мечтать. Новые технологии, 3D-принтеры, интернет, который вообще перевернул представление о жизни у целого поколения. Появляются новые отрасли и сумасшедшие технологические прорывы в уже существующих. Мир ускоряется, меняется каждую неделю. Есть целый ряд компаний, международных и российских, которые ассоциируются с этими изменениями. На первый взгляд, они очень разные. Большие и маленькие, работают во всевозможных сферах. Но если присмотреться, то окажется, что все они объединены схожими ценностями и больше похожи на сообщество по интересам. Они создают самые современные технологии, активно растут, развиваются и, конечно же, ищут сотрудников. И поиск этот совсем непростая задача. Ведь большинство людей, которые приходят работать, продолжают искать свои должностные инструкции. Они привыкли отчитываться перед руководителем и работать по графику. По инерции они продолжают искать возможности пробиться вверх по карьерной лестнице. Но у новых компаний нет времени на внутреннюю конкуренцию и долгие согласования. Им нужен тот, кто получает удовольствие от процесса работы. Это уже не простой исполнитель или ремесленник. Теперь важно, чтобы он чувствовал себя достаточно комфортно в быстро меняющихся условиях, продолжал видеть цель и идти по направлению к ней. Необходима гибкость в коммуникации и принятии решений, способность быстро вникать в процессы, обязательно умение работать в команде и брать на себя ответственность. Компании ищут органично развитого человека, который любит то, что делает. Такие люди находятся, но очень редко. Поэтому компаниям приходится обучать всех будущих сотрудников без разбора. Это требует тучу сил и совершенно не гарантирует успеха. Ведь взрослый человек к моменту попадания в компанию уже успел получить основные навыки и освоить ценности, которые определяют всю его жизнь. Для многих такое обучение становится всего лишь очередным, весьма непривычным фильтром, через который они смотрят на этот мир. Этот процесс можно и нужно оптимизировать. Для этого стоит вернуться в тот период, когда представление человека о работе и о всей жизни еще формируются, то есть в школу. Приходя туда, ребенок все еще обладает качествами, которые так ищут потом компании. Он открыт, динамичен, ему интересно новое, он жаждет действовать. Но попадая в жесткую образовательную систему, ему начинает казаться, что главное – это быть как все, не выделяться, выполнять инструкции и потреблять то, что предлагают, не забывая при этом соперничать с окружающими. Его желание развиваться постепенно угасает. При этом в 13-14 лет он впервые по-честному задумывается о своей настоящей цели. И это отправная точка. С нее может начаться осознанное развитие. Именно в этот период можно заложить основы, из которых впоследствии сформируются необходимые навыки, эффективно работать в команде, руководить проектной деятельностью, быть ситуативным лидером, быть толерантным к высокому уровню неопределенности, работать с фокусом на цель. Ранний старт даст наибольший результат. К моменту взросления человек научится ориентироваться и адекватно действовать в соответствии с требованием времени. Именно этим и должна заниматься новая система образования.